Ну что, посетители, признавайтесь, кто сколько вылогов осталось после зимы. Я, кто перезимовал, кто уже от клеща потравил. Уже пора, сезон начался. Так, там, да, видите, ну, мы трошки расширяемся. Сейчас ряд еще будем подготовить, подряд дочек, травичкой засеем. Так. Ну, честно кажется, два вулика лягло. Угу. Ну, два, это не багато. Вовремя канди в январе положил. На месяц раньше. Обычно в феврале ложил, а это пришлось в январе. Кстати, напишите в комментариях, кто им пользуется, от чего клеща. Я купил ворофул, по-моему, сейчас я вам покажу. Так. Татюк у нас такой домашний. Вагончик. Пашинство. Да, вот так. пожалуйста, это нормально, или нет потому что так им еще не пользовалась, посоветовала пасечно, но самим еще не пользовалась такая Ну будем пробовать, хвались конечно. На да, уже все, сонечка заховалась и все протекала уже походкам своим со Та що, давай там в комментариях напишите в кого сколько вуликів не выжила цю зиму зима конечно тяжела была у нас у мужиков много в кого попив пасек и І ще, кстати друзья напишите где купить маток карники там желательно хотя можно и й... обычно степовой украинской Будем поддерживать наше течество. Ну, как-то так. Завтра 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 буду чистить вулики. Ставить пластины. Если что-то здесь сниму. Так что давайте. Извиняйте, что задержка с видео была. Так как мы живем в Украине. Сильно даю копированные территории. Эзимский район. Кто знает, то и знает. Громко, так да, я вам скажу. Ну ничего, мы не зламне, мы украинцы. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Ждем новых видео. Пишем в комментариях, не забываем. Ставим колокольчик, потому что мы вот э, видосики пропустите какие-то интереснее. И будем по чуть-чуть так снимать. Я уже трюшки педучився, конечно так что всем папа